Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня воскресенье. Между прочим, у меня имя тоже воскресенье. Sunday обозначает воскресенье на английском. Ну что, слово, которое я хочу с вами поделиться сегодня, так и звучит. Не спешите судить человека, который, если вы не побывали на том месте, откуда человек идет. Если вы не прошли те переживания, которые человек проходил. То есть не судите человека, не спешите судить человека, если вы не прошли те же переживания или испытания, которые человек проходит или прошел. Вы знаете, мы зачастую спешим судить людей, других. Поэтому Иисус сказал, не судите, чтобы вы сами не были судимы. Но очень часто мы смотрим на человека и думаем, ну, как он мог такой делать? Как он может себя так вести? Так не делают. Почему он такой? Но очень часто люди являются то, как они являются, потому что мы их не понимаем. Это не потому, что они что-то неправильно делают. Может быть, это по-нашему это неправильно. Но, может быть, это мы не понимаем, почему он так себя ведет. Но сам человек, если мы будем воспитаны в таких же условиях, или если мы пройдем такие же ситуации и состояния и обстоятельства, как этот же человек проходит, то мы бы также себя вели. Может быть, мы бы хуже даже себя вели. Поэтому давайте не будем спешить судить других людей. Давайте не будем спешить судить других людей. Это вообще-то судить других людей, это не благодарное дело. Никогда нельзя судить. И Библия говорит, сам Иисус сказал, что человек, который судит другого человека, в основном это люди, которые сами несовершенны. И сами имеют свои претензии, за которые можно было бы их судить намного строже. Если человек судит другого, он приглашает такой же суд в свою жизнь. Поэтому давайте мы будем людьми понимающими. Потому что люди поступают только по мере их непонимания. Люди понимают так или не иначе, так как они понимают. Если мы попадем в их мысли или в их обстоятельства, и мы бы увидели, почему они так рассуждают, и почему они так поступают, как поступают, мы бы поняли, что, слушай, люди не такие плохие вовсе, как мы уже поспешили думать о них. Не спешите судить людей. Вообще, судить никого нельзя. Лучше судить только себя. Потому что, когда мы судим человека, потом такое же обстоятельство происходит с нами. Когда нас другие начнут судить. Когда мы судим других людей, мы сами попадаем в подобные ситуации, как они попали. И мы сами начнем потом себя вести таким же образом, как они себя вели. Или еще хуже. Поэтому судить нельзя никого. Если мы не понимаем человека, лучше стараться его понять, почему он такой, почему он так себя ведет. Лучше задавать вопросы, чем судить. Именно в такое отношение судить других, не разобравшись в ситуации, оно приводит к конфликтам, приводит к войнам, приводит к разногласиям, приводит только к разрушению человеческих отношений. Итак, если вы смотрите на меня сегодня, я думаю, что Бог хочет вам это слово сказать, чтобы вы поработали над собой, и чтобы вы приняли для себя решение, что вы никогда никого не будете судить. Давайте не будем судить никого. Если вам даже очень хочется судить кого-то, сначала подойдите к ним, выясните у них, почему они себя так ведут, а не иначе. Тогда, когда мы услышим их сторону, тогда мы увидим, что слушай, вот почему человек так себя ведет. И зачастую люди так себя ведут, так как поступают, как поступают, потому что это больше всего из-за каких-то переживаний, через которые они прошли, которые формировали их. Если мы с вами тоже представим себе, что мы проходим через эти же переживания, что мы попадаем в эти же обстоятельства, как они прошли или находятся, то тогда легко понять, почему люди ведут себя так, как ведут. Давайте не будем судить других,
не будем судьями над другими людьми. Давайте не будем судить себя. Хорошо? Давайте не будем судить, чтобы мы не были судимы Богом. Да благослови вас Господь.